С праздником. Слава Иисусу. Е в христианстве, ну и как и у иудаизме, как напомнил, напомнил Саша, э, праздники, такие большие праздники, на которые собирается весь народ. И вот есть в христианстве таких тоже значительных три праздника. Это Рождество, да. Пасха и Троица. Так или нет? Да? Да. Вот что интересно, когда мы на Рождество собираемся, и каждый из нас поздравляет друг друга, и особенности так в молитвенном доме провозглашает «Христос народился». Все». Ну, все кажут словим его. На Пасху все восклицают «Христос воскрес!» и все кричат «Воистину воскрес!» так? А что ж на Троицу делаем? Молчим? Или как? Как же приветствовать на Троицу друг друга? Анатолий Иванович уже читал перед э, началом служения такие слова в деяниях апостолах. Оно записано во второй главе. Когда... Апостолы получили силу и сказал Бог, что я вас не оставлю, когда я уйду к Отцу Моему. Я пошлю вам другого утешителя. Хорошо было ученикам, когда был Иисус с ними. Они были за ним. Он их посылал. Они понимали, что Он здесь есть. Что-то где-то нас, что-то держит. И кто-то возле нас всегда присутствует. Это очень хорошо. И это очень большая поддержка. Но когда человек остается один, что у него происходит в середине? Паника, страх, непонимание. Я остался один, я остался оставленным. Он ушел. Я понимаю, что он где-то там на небе, но что-то не ощущается внутри, что-то не ощущается вот здесь, с нами. Как-то близко с нами. Что-то хочется чувствовать, что-то хочется видеть что-то хочется ощущать и этого нету и сказал не оставлю вас пошлю вам и вот они ожидают он ушел на сороковой день поднялся было вознесение и ожидают кто его знает сколько бы они ожидали ну слава богу пришлось 10 дней им ждать не очень так долго и в этот момент пришел шум и пришла этот день Пятидесятницы. Мы же есть Пятидесятники. Однажды, когда мы делали дома такое небольшое всегда как бы служение, что-то задал я вопрос. Вы знаете, что говорит, что мы Пятидесятники детям? Это было давно. Дети на меня так глазами так открыли, такие глаза широко, и говорят, как, а что мы не православные? Меня сразу так в середине как-то заболела душа. Я понимаю, что как-то, ну, чтобы назваться 50 лет, я понимаю, что мы христиане, что мы люди верующие, что мы относимся от Сахавые, отца христиане веры евангельской, отца они, что мы верим, верим в сошествие Духа Святого. И пришлось им начать объяснять. Почему же все-таки мы называемся пятидесятниками? Потому что, как написано в Деянии апостолов, при наступлении Дня Пятидесятницы все они были единодушно вместе, и внезапно сделался шум с неба, как бы от несущего сильного ветра, и наполнил весь дом, где они находились, и явились им разделяющие языки как бы огненные, и, на... и почили. По одному, на каждом из них. И исполнились все Духа Святого и начали говорить на иных языках, как Дух давал им провещевать слава Иисусу. Слава Духу Святому, что Он пришел в наши сердца. И почему мы называемся пятидесятники? Потому что мы верим в это обетование, что Он сказал, что Он не оставит нас сиротами. Он пошлет нам Духа Святого, который придет к нам. Мы приняли, что когда придет к нам Дух Святой, то мы будем говорить иными языками, что мы будем исполняться, и это пришло к нам. Мы ожидаем какую-то силу, сила уже есть в нас. Только Ее надо возогревать, Ее надо показывать. Ее надо провозглашать. Аминь. Апостол Павел говорит в своем послании к Коринфянам, что говорит, когда у вас среди вас есть люди, которые не понимают об этом вы молитесь на знакомом языке. Но сегодня день пятидесятницы. Аминь. Сегодня мы будем провозглашать Духом Святым, потому что сегодня день, в который мы вспоминаем, что Бог послал нам Духа Святого. И давайте мы в этой молитве встанем и будем каждому провозглашать иными языками так как Дух давал превещевать, что мы, крещенные Духом Святым, что Бог послал в наши сердца утешителя, что Бог послал в наши сердца Духа Святого, и мы не остались одни. Он нас наставляет. Аминь. Он нам дает то, что мы соединяемся с Богом в Духе Святом. Давайте мы встанем и будем молиться Духом Святым. А воочи. Урбадагай Боже, Ты дал нам этот день для маны Ты дал нам, Боже, Духа Святого в сердца наши. Слава Тебе, Господь. Я благодарю Тебя, что мы приняли это, Господь, что мы приняли Духа Святого. Ор,